На Земле сера обычно встречается в горных местах, на склонах сопок вулканического происхождения, в районах потухших и действующих вулканов. Как много веков тому назад, так и теперь люди находят серу среди лавовых осыпей и в разрушенных породах вулканического происхождения в виде сверкающих светло-желтых кристаллов. Издавна ее собирали, сжигали, и ядовитым газом, который при этом образовывался, уничтожали вредителей садов и виноградников. Алхимики в средние века, так же как и их предшественники египтяне и китайцы, знали, что сера обладает дезинфицирующими свойствами и горючестью. И поэтому использовали ее для приготовления лекарственных смесей, и пороха. Но не знали алхимики, какое большое будущее ожидает серу. Прошли столетия, и сера стала важнейшим сырьем химической промышленности. В стране нужны миллионы тонн серы. О том, как добывают и используют серу, расскажет фильм. Сера в природе встречается самородная и в соединениях. С давних времен самородную серу добывали в России в районе Средней Волги. Посмотрите, берега ручейков здесь покрыты беловатым налетом. Озера кажутся молочными. А в воде видны взвешенные частицы. Это частицы серы. Требовалась сера для производства пороха, поэтому отыскивали все новые и новые месторождения самородной серы. Но много ли серы можно собрать вручную? В наши дни на Средней Волге серную руду добывают промышленным способом и перерабатывают на химическом комбинате под Куйбышевым. Серная руда разрабатывается здесь в шахтах. Руда представляет собой плотную породу. Сера сцементирована с битумом, гипсом и песком. Но встречаются и чистые кристаллические включения. В Туркменской ССР вместо выработанных первых месторождений серы в пустыне Каракум теперь добывают серную руду в предгорьях Гисарского хребта, в Гаурдаке, что по-туркменски значит «серная гора». В горах пробиты шахты, и по наклонному штреку скифы поднимают руду на поверхность. Серная руда Гауардакского месторождения представляет собой слоистую плотную породу. Сера смешана с чистым кварцевым песком. Серные руды, залегающие на небольших глубинах в Гауардаке, начали добывать и более экономичным открытым способом. Однако самое богатое в нашей стране месторождение самородной серы обнаружено на Украине, во Львовской области. Здесь построен Раздольский химический комбинат.
Сплошные горизонтальные массивы серной руды залегают неглубоко и имеют большую протяженность. В карьерах Раздольского комбината применяется передовая техника, бурильные станки, и огромные шагающие экскаваторы, которые здесь работают на вскрытии породы и на добыче серы. Руда перевозится 10-тонными самосвалами. Руда Раздольского месторождения – плотная светлая порода, включающая в себя самородную серу. Много руд, содержащих серу в соединениях, имеется на Урале. В шахтах на больших глубинах добывают одну из самых важных серных руд – пирит. Пирит – основное сырье для производства как серной кислоты, так и серы. Пирит больше чем наполовину состоит из серы. Урал богат и другими рудами. Например, это цинковая обманка. А это свинцовый блеск. Есть на Урале и гипс, из которого также можно получать серу. Запомним основные месторождения серы. Итак, месторождения самородной серы в СССР находятся на Средней Волге под Куйбышевым, на территории Туркменской ССР, в районе Гаурдака, во Львовской области в Раздоле. Встречается сера и на Кавказе, в Армении, и Дагестане, там, где действовали вулканы. И, конечно, есть сера там, где действуют вулканы и теперь, на Камчатке и Курильских островах. Месторождения серы в соединениях расположены в центральных и южных районах Урала. Гипс, из которого получают серу, распространен повсеместно. На земном шаре велики запасы серы. Наиболее значительные из них в Италии, на вулканическом острове Сицилия. На юге Соединенных Штатов Америки, где серу плавят под землей и выкачивают на поверхность по трубам. Этот метод состоит в следующем. В рудный пласт подают перегретую воду, которая плавит серу. Затем нагнетают воздух. Расплавленная сера ищет выхода. Для этого вставляют трубу. Под давлением сжатого воздуха расплавленная сера устремляется вверх. Здесь она застывает и образует огромный штабель. Много серы и на вулканических японских островах.